Ночной орел. Автор Александр Лом. Часть 12. Предыдущие части книги смотрите по ссылке в закрепленном комментарии. Не спалось в эту ночь и командирам отряда. Сознавая свою вину перед Гораликом, Локтев во всех подробностях посвятил его в удивительную гипотезу доктора Каринты. Объяснил он ее по-своему, упрощенно, но тем не менее достаточно точно. Уже поверив, что Кожин действительно умеет летать, майор говорил об этом без малейшей иронии, хотя и без особого увлечения. Однако бородатый партизанский командир был человеком слишком здравомыслящим, чтобы сходу поверить в такое чудо. К сообщению Локтева он отнесся крайне скептически. Он был уверен, что майор его разыгрывает. «Никогда не слышал, чтобы шахтеры по воздуху летали», — загудел он насмешливо. «Акробаты в цирке — другое дело. Эти обязаны летать. Но шахтеры? Нет, ни за что не поверю, пока своими глазами не увижу». «Поверить трудно», — согласился майор. «Послушай, друг», — с жаром заговорил Горалик, — «вот ты мне изложил теорию этого доктора Каринты. А скажи ты мне такое. Сам-то Каринта видел хоть раз, как Кожин летает?» Когда я с ним говорил, у него не было ничего, кроме этой гипотезы. У Кожина ведь тогда еще гипс на ноге был. Не видел, а доказывал. Как хочешь, майор, а тут что-то нечисто. Перестал мне нравиться этот главврач, у которого жена немка. И Кожин из-за этого перестал нравиться. Боюсь, что парня втянули в какое-то грязное дело. В таком случае, Горалик, я снова вынужден спросить, как же он на базе очутился? То-то и оно. Пойдем-ка, майор, проверим караулы и усилим их на всякий случай. Иначе мне не уснуть, сердце будет не на месте. Майор с удовольствием согласился пройтись по воздуху. Ему хотелось покурить. А в гроте, который плохо проветривался через узкий дымоход в стене, курить было невозможно. Опасений Горалика он не разделял, но против усиления караулов возражать не стал, полагая, что излишняя осторожность никогда не повредит. Командиры оделись и вышли из пещеры. Ближайший караул стоял на площадке возле входа в пещеру. Партизаны, задержавшие Кожина, еще не сменились, и поэтому Горалик решил их допросить. Как сержант очутился в расположении базы? С которой стороны он появился? Часовые, смущенные своей неосведомленностью, отвечали неуверенно и крайне неопределенно. Подошел он вроде со стороны обрыва, товарищ командир. Точно сказать трудно. Темень ведь, хоть глаз выколи. Сначала тихо было, только вода под обрывом гудит. А потом вдруг шаги. Осторожные такие, словно человек не знает, куда идет. Ну, мы его и окликнули. Значит, как он попал на площадку, вы не знаете? Не знаем, товарищ Горалик. Ей-богу, он точно с неба свалился. Верно, Гонза? И впрямь точно с неба. С неба, заладили. Вот что, ребята, когда вас придут сменять, передайте начальнику караула, чтобы поставил здесь 4. Ясно? Ясно, товарищ командир. Передадим. Ничего не добившись от первого поста, командиры направились к более отдаленным. Но те вообще ничего не знали о появлении Кожина. На их участках не было ни малейшей тревоги. Удвоив все посты и приказав людям быть в эту ночь особенно осторожными и бдительными, командиры вернулись на площадку и присели на краю обрыва. Закурили. Послушали монотонный шум воды в потоке, потом снова разговорились. Значит, доктор Каринта считает возможным, чтобы человек взял и сам собой полетел? Без пропеллера, без крыльев, без ничего? В который раз уже допытывался Горалик. Да, Каринта считает это возможным, сдержанно ответил майор. А ты, товарищ Локтев, ведь ты человек образованный, не чита мне, простому шахтеру. Как ты сам на это смотришь? Трудно сказать. Доктор Каринта показался мне честным человеком. Кожина я знаю давно и уверен, что он врать не станет. Но, с другой стороны, трудно поверить такому невероятному. Есть вещи, Горалик, доступные человеческому воображению, но абсолютно невозможные по самой своей сути. Невозможные просто потому, что противоречат основным законам природы. Можно фантазировать о том, что человек дышит под водой, как рыба, или читает мысли другого человека, как открытую книгу. Можно представить себе человека-невидимку или человека абсолютно неуязвимого и бессмертного. Воображение человеческое достаточно гибко для этого. Но допустить все это всерьез никак нельзя. Так и с полетом по воздуху. Одно дело во сне или в мечтах, а другое дело в действительной жизни. Впрочем, не будем забегать вперед.
Может, ты прав, доктор Каринта, что в человеке еще много нераскрытых загадок. Жаль, что он сам попался к фашистам в руки. Но будем думать, что это дело поправимое, и что нам удастся его вызволить. Об этом пока рано думать, майор. После этих слов Горалик надолго замолчал, попыхивая трубкой. Он задумчиво поплевывал в невидимые волны потока. Потом вздохнул и словно про себя прогудел. Чепуха это, определенно чепуха. А все-таки, ежели пораскинуть умом, то хорошо бы было этак вот взять и взаправду полететь. Эх, и задали бы мы гитлеровцам перцу. Локтев на это ничего не ответил. Он думал о возможности полета в совершенно ином разрезе. Посидев сейчас на свежем воздухе, командиры вернулись в душный грот и улеглись на койке. Но, задув свечу, они долго еще не могли уснуть и вполголоса переговаривались о необыкновенном сержанте и его удивительных приключениях. Начальник отделения гестапо оберштурмбанфюрер Штольц любил оставаться на службе до позднего вечера. Благодаря этому он первым из немецких районных властей узнал о событиях в К. Доложил ему о них сам комендант, капитан Фогель, прибывший в Б в 9 часов вечера. Выслушав доклад капитана, начальник гестапо задал ему несколько неприятных вопросов. «Насколько мне известно, капитан, вам в свое время было поручено найти в лесу вблиз К некий таинственный предмет, заброшенный туда советскими диверсантами. Скажите, вы догадались в связи с этим заданием сделать обыск в сторожке лесника?» «Должен признаться, господин оберштурмбанфюрер, что о необходимости обыскать сторожку мы не подумали. В приказе по этому делу ясно сказано, что искать надо какой-то бесшумный снаряд. Нам прислали для этого саперов. Мы добросовестно обшарили в лесу каждый куст, каждый овраг. Но в сторожке нет. Нам просто в голову не пришло, что снаряд может оказаться у лесника в сторожке. Снаряд, разумеется, к леснику попасть не мог. Но это не давало вам права отказываться от обыска. Вы могли напасть на какие-нибудь следы. А теперь мы видим, что там были не только следы, а настоящее бандитское логово. Я считаю это серьезным упущением, капитан. Теперь дальше. В погоню за мальчишкой вы послали одного обер-лейтенанта Крафта. Почему одного? Ведь вы же знали, что в сторожке укрываются диверсанты. Капитан Фогель опустил голову. На это ему нечего было ответить. Штольц сделал небольшую паузу и продолжал чеканить страшные обвиняющие слова. «Я не могу не отметить, что гибель Крафта произошла исключительно из-за вашей нераспорядительности. Вам придется за это ответить, капитан. Но это не все. Сторожить медсестру вы поручили гражданскому лицу, дав ему в помощь штабного увольня. В результате мы потеряли полезного человека, а преступница бежала из-под ареста и теперь гуляет на свободе. Почему вы не взяли ее сразу и не посадили в более надежное место у себя в казарме? Я очень спешил, господин оберштурмбанфюрер. Я боялся упустить бандитов, засевших в сторожке. Так, вы спешили. А скажите, что это еще за ночной орел, который убил доктора Майера? Вы слышали о нем что-нибудь? Нет, господин оберштурмбанфюрер, не слышал. Это что-то совершенно новое. Должно быть, это тот русский, который скрывался в сторожке Влаха. Начальник гестапо погладил выбритый подбородок и огорченно вздохнул. Трудно работать с такими людьми, как вы, капитан. Вас любая девчонка способна обвести вокруг пальца. Вот вы говорите, что сняли с Каринты предварительный допрос. Что же вы узнали? Чем этот хитрый эскулап занимался в лесной сторожке? Мы нашли много подозрительных предметов, но Каринта отказался что-либо объяснять. Мы ничего от него не добились. Твердый должно быть орешек. Ничего, у нас он расколется. Ну а чем вы, капитан, объясняете его присутствие в сторожке? Почему все, даже мальчишка, скрылись, а этот человек остался? Вам не кажется это странным? Да, господин оберштурмбанфюрер, мне сразу показалось подозрительным, что Каринта без всякого сопротивления отдался нам в руки. Я спрашивал его об этом. Ну и что же? Он сказал, что не чувствует за собой никакой вины, а потому и не считает нужным скрываться. Это все, что мы от него узнали. Мало. Ну ладно, капитан, Каринту мы взяли, и это единственное, что вас спасает от немедленного ареста. Идите и оставайтесь в Б до особого распоряжения. Людей своих отправьте в К, а тела обер-лейтенанта Крафта и этого врача Майера оставьте вместе со всеми конфискованными предметами у нас. Этим займутся эксперты. Ступайте
и постарайтесь впредь быть порасторопней». «Слушаюсь, господин оберштурмбанфюрер». Капитан, пошатываясь, вышел из кабинета гестаповского начальника. На душе у него было очень скверно, во рту пересохло. Он чувствовал, что совершил непоправимую ошибку, за которую рано или поздно ему придется расплачиваться. Гестапо занимало здание старой районной тюрьмы. Все немногочисленные камеры ее были забиты до отказа. Каринту посадили в темный сырой подвал и продержали в нем без еды и питья ровно 2 суток. Стараясь сберечь силы, доктор все это время пролежал почти без движения на охапке гнилой соломы, которую нашел в углу подвала. Чтобы не думать о голоде и жажде, он мысленно сочинял трактат о чудесных ферментах-антигравах. Впрочем, это был не столько трактат, сколько фантастическое сочинение о блестящих перспективах великого открытия. Его воображение рисовало феерические картины причудливых воздушных городов, созданных летающим человечеством. Он представлял себе то великолепное время, когда люди, полностью овладевшие секретом биологической антигравитации, окончательно покинут двухмерное жизненное пространство и перейдут в более совершенное трехмерное. Это будет новая ступень на восходящей лестнице физического и нравственного совершенства. Прекрасные бескрылые существа будут свободно парить в воздухе, покорять могучие атмосферные реки, строить легкие воздушные города, направлять движение облаков, а покоренная земля будет лежать под ними не владычица больше, а кормилица. Перед внутренним взором Каринты проносились все новые и новые светлые образы будущего. Мысли текли неудержимо. Ни темнота, ни холод, ни сознание обреченности не в силах были уничтожить мечту. А гестаповские эксперты тем временем трудились, не покладая рук. Они легко установили, что обер-лейтенант Крафт убит из двуствольного охотничьего ружья, а доктор Майер из пистолета советского образца, что гипсовая повязка, сохранившая форму человеческой ноги, снята совсем недавно, что саквояж с медицинскими инструментами ясно доказывает, доктор Каринта лечил в сторожке неизвестного раненого человека. Единственное, что поставило эксперту в тупик, была кровать, соединенная с десятичными весами. По этому предмету эксперты не смогли высказать какое-либо четкое суждение. Убедившись, что экспертиза не в состоянии внести в дело полную ясность, оберштурмбанфюрер Штольц решил допросить своего пленника, доктора Каринту. Он был уверен, что 2-суточный пост в темном подвале сделал свое дело и в достаточной мере размягчил неподатливого врача. И вот Каринту вывели из холодного подземного мрака на свет. Поднимаясь по лестнице в кабинет начальника гестапо, доктор судорожно хватался за перила. Измятый, грязный, обросший седой щетиной, с длинными обвисшими усами, он от слабости едва держался на ногах. Лишь глаза на его изнуренном лице светились сухим лихорадочным блеском, красноречиво свидетельствуя о том, что дух его не сломлен, что он полон решимости бороться до конца. Начальник гестапо встретил узника вежливо, усадил в кресло, поднес стакан воды. «Нам очень, очень неприятно, господин доктор, что пришлось с вами так поступить. Трудно соблюдать все нормы в военное время. А дело ваше оказалось весьма странным и щекотливым. Но поверьте, как только вы ответите на некоторые интересующие нас вопросы, вам будет немедленно возвращена свобода. Благодарю вас, господин... полковник, господин доктор. Можете меня называть полковником? Благодарю вас, господин полковник. Я готов удовлетворить вашу законную любознательность. Вот и хорошо, господин доктор. Я знал, что мы с вами сумеем найти общий язык. Итак, вопрос первый. Объясните, пожалуйста, почему вы на службе объявили, что уезжаете в Прагу по семейным делам, а на самом деле находились в сторожке лесника Влаха? Кстати, ваша супруга, эта в высшей степени достойная и уважаемая женщина, приехала в К, чтобы показать вам вашу дочку. Ей горько было узнать, что вы запутались в каком-то темном и грязном преступлении. «Что с моей дочерью, полковник?» — глухо спросил Каринта. «О, поверьте, сущие пустяки. Женщины всегда преувеличивают. Я сам видел ее. Вполне здоровая на вид девочка и очень, кстати, похожая на вас. Итак, что же вы делали в лесной сторожке?» «Занимался научными опытами, господин полковник». До времени не хотелось это разглашать.
Поэтому и сказал на службе, что уезжаю в Прагу. Конечно, я солгал. Но ведь в этой лжи, надеюсь, нет ничего преступного. Разумеется, нет. Значит, вы занимались научными опытами. Это очень интересно. Мы, немцы, глубоко уважаем науку и оказываем ученым всестороннюю помощь. Но позвольте, а кровать весы, которая была обнаружена на чердаке сторожки, она что, тоже имеет отношение к вашим научным опытам? Самое прямое, господин полковник. В таком случае, если вам не трудно, объясните коротко суть вашей работы. С удовольствием. Я, видите ли, задался целью изучить структуру человеческого сна. Помимо всего прочего, мне хотелось выяснить, возникают ли в человеческом организме весовые колебания под влиянием тех или иных сновидений. На весах спал я, а контролировал весы лесник Влах по моим указаниям. Отлично, все становится на место. И, конечно, подозрение в том, что вы лечили в сторожке раненого советского диверсанта, полностью отпадает, не так ли? Советского диверсанта? Странно слышать. Я в жизни не видел ни советского, ни какого-либо иного диверсанта, господин полковник. Я так и думал. Остаются сущие пустяки. Кто убил обер-лейтенанта Крафта? Где лесник Влах? Где мальчишка-брат вашей сообщницы, медсестры Сатрановой? С чьей ноги вы сняли на днях гипсовую повязку? Зачем вам был нужен саквояж с медицинскими инструментами? Вы можете ответить на эти вопросы, господин доктор? Попытаюсь. О том, что обер-лейтенант Крафт убит, я впервые слышу от вас. Мой друг лесник Влах за час до моего ареста ушел на обход леса. Ни о каком мальчишке я не знаю. Никаких сообщниц у меня нет. А гипсовая нога? Да, еще эта гипсовая повязка. С месяц назад Влах сильно повредил себе ногу, а в больницу идти ни за что не хотел. Я опасался перелома и на всякий случай наложил гипсовую повязку. Для этого я принес с собой и саквояж с инструментами. Перелома у Влаха не оказалось, и 10 дней назад я освободил его ногу от повязки. Подумать, как все просто. Но вот этот документ, господин доктор, вам ничего не напоминает? С этими словами Штольц подал Каринте листок, на котором рукой Кожина было написано: «Это сделал ночной орел. Смерть фашистам и предателям». Каринта пожал плечами. «Ничего не понимаю, господин полковник. Кто предатели? Что за ночной орел?» Изумление его было совершенно искренним, хотя он и начал уже смутно о чем-то догадываться. «Не понимаете, господин доктор?» В голосе гестаповца появились металлические нотки. «Тогда придется освежить вашу память». Штольц на минуту задумался, играя костяным ножиком для вскрывания писем. Он словно накапливал в себе злобу, чтобы разом обрушить ее на упрямого пленника. Вот он выпрямился и устремил на Каринту холодный гипнотизирующий взгляд. «Через 3 часа после вашего ареста в больнице был убит ваш заместитель доктор Майер. Одновременно исчезла медсестра Иветта Сатранова вместе с матерью и младшим братом. Вы, конечно, скажете, что не знаете, кто убил доктора Майера, а нам известно, что доктор Майер выдал вас, Сатранову и Влаха, и что, стало быть, предателем он мог быть прежде всего для вас, Сатрановой и Влаха. Вы утверждаете, что за час до вашего ареста лесник Влах ушел на обход леса, а мы знаем, что Сатранова послала своего братишку именно к вам, и что отправленный за ним в погоню обер-лейтенант Крафт был убит из охотничьей двустволки. Вы говорите, что лечили Влаха, а мы знаем, что в сторожке скрывался раненый советский диверсант по имени Иван, и что лечили вы именно его. Об этом достаточно четко свидетельствует подслушанный Майером разговор между Сатрановой и ее братом. Вам не кажется, что все эти факты уличают вас настолько, что ваш рассказ о каких-то там экспериментах со сном выглядит наивным детским лепетом? Возможно, господин полковник. И тем не менее, я не могу вам сказать ничего иного. Каринта почувствовал ужасную слабость. Комната закачалась и поплыла. Гестаповец сделался маленьким и далеким. Заметив, что арестованному дурно, Штольц снова подал ему стакан воды. «Не время падать в обморок, господин доктор. Наш разговор еще не окончен». Вода освежила Каринту. Сознание его прояснилось. Штольц продолжал в прежнем тоне. «Мы уверены, что Крафта застрелил лесник Влах. Но Майера убил не он. Не могла этого сделать и Сатранова. Ночной орел, оставивший свою визитную карточку на коленях убитого, должен быть человеком молодым, решительным, ловким и к тому же романтически настроенным.
Он был вооружен пистолетом советской системы. Это наглядно свидетельствует о том, что нить ваших тайных связей, господин доктор, тянется не только к местным партизанам, но и дальше, через линию фронта, к самому большевистскому логову. Этих улик с лихвой достаточно, чтобы приговорить вас к расстрелу. Но мы не будем спешить. Нам нужно расследовать это дело до конца. С виду совершенно ясное. Оно, тем не менее, содержит ряд непонятных для нас загадок, за которыми, несомненно, кроется нечто гораздо более важное, чем помощь диверсанту и двойное убийство. Помимо кровати весов, меня крайне настораживает тот факт, что вы, доктор Каринта, имея полную возможность скрыться вместе с остальными преступниками, остались почему-то в сторожке и добровольно отдали себя в наши руки. Вы не могли рассчитывать, что мы поверим в вашей беспомощной лжи о научных экспериментах. Вы должны были знать, что вас ждет расстрел. И тем не менее вы остались. Каким же важным должно было быть то таинственное дело, ради которого вы решились принести себя в жертву? Это было очень серьезное дело, не правда ли, господин доктор? Каринта не ответил. Видя, что сходу его не возьмешь, гестаповец изменил тактику и заговорил с необыкновенной мягкостью. «Послушайте, господин доктор, я уверен, что вас случайно вовлекли в эту опасную игру. Ваше безупречное прошлое дает основание надеяться, что вы одумаетесь и отвернетесь от врагов великой немецкой нации. У вас немецкая семья. Вы не можете считать нас своими врагами. Поверьте мне, за чистосердечное признание мы не только вернем вам свободу, но и обеспечим должное положение и полную безопасность. Кстати, вы слышали что-нибудь о бесшумном снаряде, который в середине сентября упал в лесу близ К? Слышал, господин полковник. Мне рассказывал о нем обер-лейтенант Крафт. И только? Да, и только. Крафт предупредил меня, чтобы я был в лесу осторожным. Ясно. А скажите, ваши бумаги с какими-то вычислениями и с набросками каких-то траекторий относятся тоже к вашей научной работе? Несомненно. Странно. Когда я просматривал эти непонятные заметки и схемы, я подумал было, что вы увлекаетесь баллистикой. Но это лишь к слову. Я не настаиваю на вашем немедленном признании. Я дам вам возможность подумать. На сегодня достаточно. В течение 1 недели, господин доктор, вас будут содержать не как преступника, а как моего личного гостя. А через неделю мы продолжим наш интересный разговор. Хорошо, господин полковник. После этого Штольц позвонил и приказал дежурному офицеру отвезти доктора Каринту в баню, выделить для него чистую светлую камеру и выдавать пищу из офицерской столовой. «Спасибо и на том», — подумал Каринта. «Наберусь пока сил, а дальше видно будет. Кожан парень решительный, он, наверное, не бросит меня в беде». Но купание, сытный обед и новая камера с удобной койкой и одеялом не размягчило первооткрывателя антигравов. Он понимал, что за неделей сносного тюремного существования последуют такие казни египетские, что и темный подвал с гнилой соломой покажется ему райским уголком. Ему дали отсрочку. Ну что же, он использует ее для того, чтобы приготовиться к дальнейшей борьбе.